пошла. Вот щука клюнула нам. Хорошая сосенская щучка. Достать бы ее, сачок не взяли с собой. Катушка как прицел отрабатывает. Ты ее приподними, я хоть в воде-то сниму, то вдруг не вытащим. Сейчас должна уже выйти скоро. Воблер, юзури. О, вот это крокодилище. Вот это щучина. Это здоровенная. О, под лодку пошла опять. Что-то она, по-моему, с обратной стороны, через лодку вышла. Опять пошла под лодку. Не могу, сон не дает. Щучка вошла, пошла. Ну, милая, давай, поднимайся. Ты хотя бы голову вытащи, показать. Вот это щучка. Ну, это, говорят, маленькая еще щучка. Как я поймала, значит маленькая. Сейчас должна уже показаться. Никак не выходит. Никак не выходит. Вот она, красавица. Помотаем ее маленечко. Я ее потеряла опять. Пора ее доставать уже, наверное, нам с тобой. Давай пытаться как-то доставать. Только, блядь, давай что не зацепились. Ну все, маленько вроде умоталась. Нет, не умоталась. Айда сюда. К пустынским пацанам. Давай уже доставай, уже полчаса с ней борешься. Не могу. Давай чем-нибудь по башке дадим. Да сейчас я так достанем. Че, я щук не доставал таких, что ли, ни разу. Спи. Я выключаю. Не надо. Солнышко. Это щука пугает ее. Снимаешь? Да фигню какую-то не снимала. Нормально все. Одну воду. Сачок надо было взять. Никак не дается. Никак не дается. Сейчас еще подтащим ее. Десятка точная, наверное.
Ты не можешь с этой стороны вытащить? Тут солнышко в объектив попадает, и ничего не видно вообще. Может, тебе перчатку дать? Да. Я выключаю. Не надо, не надо. С этой стороны бортика будет лучше. Вот она, красотуля. Офигеть, я поймала больше Иваныча щуку. Вот она. Выловили мы ее все-таки. О! Мне бы ее самой не вытащить было, не в жизнь. О! О! Красавица. Без сачка. Профессионал. Сейчас я поближе покажу. Я с ней сфоткаю. А перчатку-то куда выкинул? Так она. Смотри, за борт не вывались вместе с щукой. Подожди. Вот трофей. Настоящий. Ну да, я сфоткаю. Вчера я